Сәлеметсіз бе? Мгм. Так, Роза ждет. Мгм. Мгм. Ақтөре. Мгм. Чуть раньше. Мгм. Привет. Чуть раньше вышла. Бір екі минут күтеміз. Бірақ енді бүгінгі сабақты орыс тілінде, жалпы бүгінгі кездесуді орыс тілінде жоспарладық. Орыс тілінде вот. Я Симон присоединилась. Бүгін орыс тілінде жоспарладық, ал енді привет. Келесі прямой эфир, жұмасына бір рет шығамыз деп шештік қой. Келесі прямой эфир қазақ тілінде болады, содан кейін психологпен. Бүгінгі жоспарымыз енді орыс тілінде, себебі шығатын менің оқушым орыс тілді. Жақсы, тағы бірер минут күтейік. Содан кейін менің болашақ әріптесімді қосам. Қазақ тілінде болады, әрине. Қазақ тілінде болған кезде, сол кезде де қараңыз. Ойлаймын енді қазір орыс тілін түсінбейтін жоқ шығар деп. Сегодняшний наш план. Сначала немного рассказать. Был очень хороший вопрос. Вот мы говорили, да, что вот каждый четверг вы можете мне задавать любые вопросы относительно психотерапии, относительно в целом психологии. Вот, вы можете любые вопросы задавать, а я буду в течение сутки, я буду, конечно же, отвечать. Вот. И в прошлый четверг был задан очень хороший вопрос, как перестать обижаться на человека. Вот мы сегодня с одним моим клиентом работали, искали причину обиды и как перестать обижаться. Вот. И я не стала отвечать на этот вопрос текстом. Я хотела немного пояснить здесь, вот, в прямом эфире, причем обещала, что как-то вот немного подскажу, как мы можем перестать обижаться на человека или как перестать вынашивать свою обиду. Вот. Вот в целом обида является таким вот показателем, является важным показателем отношения к нам и нашего отношения к тому человеку, который нас обижает. Например,
Если меня кто-то обижает, я обижаюсь. Здесь речь не идет, вот каждый из нас, да, так вот с детства приучено, что мы, во-первых, не должны держать обиду, зла, мы не должны обижаться, хорошие девочки, хорошие люди не обижаются, или обижаться это нехорошо, ну то есть есть очень много установок, которые запрещают обижаться, запрещают чувствовать обиду, вот. И изначально это не является правильным. Почему? Потому что если кто-то мне дарит цветы, это меня не обижает. Но если кто-то делает мне больно, делает мне плохо, это обижает. Тогда мы можем сказать, что когда я чувствую обиду, когда обижаюсь на человека, задета, затронута какая-то моя персональная ценность. То есть вот когда мне делают больно, здесь затрагивается какая-то моя ценность и нарушаются мои границы. Сегодня мы, например, с моим клиентом говорили, что по отношению к ней не было подобающего отношения, но от нее много требовалось. Никто не смотрел на нее как на человека. Не было хорошего обращения, не было хорошего отношения. И тогда мой клиент около 10 лет обижалась. Но другой вопрос, она правильно не обижалась. Она деструктивно обижалась. Каким образом? То есть она несла груз обиды, что кто-то ее обидел. Ни больше, ни меньше. Не углублялась. А вот сегодня за час мы обнаружили, что оказывается, она хотела хорошего обращения. Она хотела, чтобы ее ценили. Она хотела, чтобы ее принимали. Понимаете? Вот тогда вот, получается, я у нее спрашивала, а кто на самом деле вот очень много не принимает? Кто на самом деле плохо обращается с вами? И она пришла к выводу, что вначале вот в своем детстве вот так вот не очень хорошо обращались родители, потом вот этот опыт родительский она несет с собой, она нехорошо обращается с собой, нехорошо относится к себе, вот. И тогда вот получается вот и так человек наполнен таким нехорошим обращением, и любое вот извне, любая затронутость, возможно специально, возможно нечаянно, и любая затронутость ее, возможно, обижает. И здесь нам, когда вот с нами плохо обращаются, или нас не ценят, или нас обижают, правильно обижаться, это означает не забыть, это означает не простить этого человека, это означает понять, что во мне была затронута. Если, например, когда мне не дают высказаться, тогда я затронута тем, что меня не слышат. Вот. Тогда я могу у себя спросить, сейчас правда важно, чтобы я что-то сказала?
Или когда я не высказываюсь, что со мной происходит, что я чувствую, что я утрачиваю, что такого происходит, что я вместо того, чтобы вот защитить себя, свою самость, вместо того, чтобы быть собой, я предпочитаю молчать и предпочитаю обижаться. Предпочитаю злиться на этого человека. Вот. Таким образом, обида на другого человека не подразумевает сразу забыть, сразу простить, делать вид, что ничего не случилось. Обида означает, что в каком-то акте по отношению к нам, вот, когда кто-то что-то такое нехорошее делает по отношению к нам, я затрагиваюсь. Это действие затрагивает мою ценность, мою самость. И тогда я должна что-то с этим сделать. Кроме того, когда кто-то затрагивает мои границы, мою ценность, я еще должна нести ответственность за то, чтобы защитить себя, сохранить вот эту самость, защитить свои интересы или границы. Но многие люди, как правило, вместо того, чтобы нести ответственность за свое бытие, за свою жизнь, предпочитают обижаться на других, предпочитают не нести, делать ответственным другого. Вот это вот считается деструктивной обидой. В этой связи я всегда говорю, что вот мертвого человека от живого человека, а мертвый и живой человек отличаются тем, первый признак – это чувствовать. Если вы что-то такое чувствуете, самым неправильным будет подавлять это чувство. Таким образом вы подавляете свою жизнь, себя. Самым, наверное, верным будет то, нам важно всегда услышать свой внутренний голос, почему я так чувствую и что мне говорит это чувство. И одним из таких эмоций, одним из таких вот импульсов это обижаться на другого. Взять на себя ответственность, когда кто-то обижает, это означает обнаружить, какую ценность этот человек затрагивает, и защитить эту ценность, отстоять эту ценность. То есть нести за свою сохранность, за свою персональность, за свою самость ответственность. Хорошо. Так, теперь сейчас я здесь. Я не вижу Асему. Асема, если ты слышишь, прошу тебя отправить мне что-то там присоединиться бардме. Я, конечно, первый раз кого-то приглашаю. Так, Асема, ты меня слышишь? Да. Ты, видимо, должна что-то отправить. Что-то на участие Вардими деген бірдеме бар осында. Так, я только один раз участвовала, когда Айнура проводила. Бүгінгі кездесуіміз орысша өтеді, келесі кездесуіміз қазақша өтеді, басқа қазақ тілді оқушымен. Так, Асима, жду тебя. О, привет. Привет. Так, я сейчас выключу комментарии. Почему? Потому что, насколько я поняла, у тебя есть вопросы. Конечно, я очень сильно переживаю. У меня очень много вопросов, да. Сама переживаю. И, я познакомлю всех
Асима моя ученица, одна из таких людей, знакомством с которыми я очень горжусь. Вот. Для меня очень такой большой пример, очень большой пример. Для меня большой пример того, что вот у Франкла есть очень хорошее выражение. Сказать жизни да, несмотря ни на что. Вот несмотря ни на что, сказать жизни да. Есть еще экзистенциальный анализ, в котором Лэнгли говорит, ну вот не всегда сказать жизни да, несмотря ни на что, это не всегда хорошо. Можно прийти к тому, чтобы сказать жизни да. То есть стать готовым к тому, чтобы сказать жизни да. И на мой взгляд, Асема, вот как-то я тебя каждый раз узнаю как человека, который делает все, чтобы быть готовым сказать жизни да. Ну вот почему, собственно, я тобой горжусь. Ну, Спасибо, дорогой. да, я как бы готова, но очень сильно переживаю, потому что я, ну, как-то вот и даже не понимаю, какие вопросы ты можешь задать своей глубиной. Но на самом деле я очень благодарна тебе, дорогой, да, спасибо за такое послание, за такое откровение. Я тебя тоже очень люблю. Но у меня сегодня вопросы, они такие, мне кажется, вот очень такие важные, но и простые. То есть я бы хотела начать с чего-то такого несложного, да? Вот. Вообще, психотерапевт. Мы говорим про психотерапию, психотерапевт. Но сейчас вот очень много, помимо психотерапевтов, да, очень много коучей, психологов. И могла бы ты объяснить вообще, чем отличается психотерапевт вот, от психолога, от коуча? Ты мне скажи вот что, сколько у тебя вопросов, чтобы я понимала, потому что вот эту вот разницу я могу ночами Мгм. говорить, днями, вот, чтобы я понимала вообще, сколько у тебя вопросов, сколько ты их собрала и сколько Э, ко мне вопросов. Да, вопросов в целом около 20. Тогда, Вопросов от значит, меня очень лично, коротко да, надо, и да. от людей, да. Мгм. Мгм. М, Знаешь, очень много направлений, а в целом все направления о человеке, и про человека, и о жизни человека. И более 400 направлений в психологии в целом насчитывается на сегодняшний день. Но, на мой взгляд, не все, не все направления психологии вот не столько применимо, а вот так вот. Мама сейчас занята. Ты хочешь воды? Воды. Азатика своя жизнь. Азатқа су керек қазір енді. Күте тұрыңыздар 1 минут. Бұны адамның өмірі дейді, адамның тіршілігі дейді. Адамның тіршілігі болғаннан кейін, міне осындай болады. Кешірім. Так вот, к чему я это говорю? Потому что есть такие направления, которые могут быть вот усвоены. Я же, например, кушаю еду, но я, например, телефон не кушаю. И вот
здесь получается разницу вот каждого направления невозможно вычленить и как-то вот обозначить. Но одновременно у меня есть понимание, например, понимание, что каждое направление вышло не просто так. Все же, не все может быть усвоено в силу нашей этнической идентичности. Например, коучинг. Қазақша айтатын болсақ, көтер басыңды, оян қазақ. Или көршінің баласына қарашы. Понимаешь, да? Жұрттың баласы. И каждый ребенок растет, каждый казахский ребенок растет тем самым, этим самым. Жұрттың баласы, көтеннің буын сыртып ал, қолыңа аузыңа жеткенде, потом что еще? Вот. Это такие вот основные принципы коучинга. Это может быть применимо в каких-то таких, ну, вот у европейских народов. Это может быть там, когда в каких-то других местах, но для казахов это обременительно, на мой взгляд. Ребенку, который каждый день вырос с тем, что вот ему надо дотягиваться до Луны, ему вот принципы коучинга вряд ли может помочь. Каждый, на мой взгляд, казахский ребенок стал взрослым, даже не являясь подростком. Вот особенность. Уже в 5 лет они доили корову. Вот. Мне кажется, это, в общем, на постсоветском, да, пространстве Ну, знаешь, в любом случае я как-то вот на постсоветском пространстве, да, вот, но знаешь, Асема, вот ко мне приходит казахскоязычный человек, и я не вру, но это только моя правда. Рядом стоит салфетка, казахскоязычный мой клиент никогда не дотрагивается до этой салфетки. Никогда. Но это мой только опыт. Это не про всех казахов. Но приходит либо русскоязычный казах, либо другой национальности, они точно знают, что салфетку можно. Вот есть какая-то такая вот особенность, и это, я не думаю, что и хорошо, и плохо, но, на мой взгляд, не все направления могут быть применимы в казахской идентичности. Или вот, например, взять «тірі адам тіршілігін жасайды» дейді қазақта. То есть это означает, что живой человек должен жить. Тірі адам тіршілігін жасайды. Или взять, например, расстановки, который не признан психологией, который не является одним из направлений психотерапии. Никакой. Вот есть несколько школ, и расстановки, например, не являются. Қазаққа келетін болсақ, қазақтың принципі тірі адам тіршілігін жасайды. Главное жить. А расстановка кезінде, например, өткеннен, өлгеннен іздейді. Тогда получается принцип тіршіліктің көзі өлгеннің қателігінде. Насколько это применимо для казахской вот именно идентичности, для казахской, я не знаю, вот здесь вот очень много вопросов. Сондықтан, все же я считаю, что не все направления могут ужиться, вот, их более 400. А если к главному вопросу подойти, что есть психотерапия,
это сделать, наверное, вот это сопровождение, это включение психолога в таких вопросах клиента, которые препятствуют ему жить. Тогда мы можем сказать, что психотерапия Мгм. – это про диалогию. Это не вопросы сознания, это вопросы души, это вопросы становления, это вопросы фундамента. Но этим нужно заниматься очень долго. Да. Вот вы говорите про сознание, то, что это не вопросы, психотерапия — это не вопросы сознания, да? Да. И вот у меня тут такой вопрос. Почему именно вот в экзистенциальной психотерапии мы так часто обращаемся к телу, вот обращаемся к чувствам? Ну, как бы, почему недостаточно на уровне головы это все понять, причинно-следственные связи, и вот решить все моменты? Зачем так глубоко копать? Это чувства. Вот зачем вот с чувствами встречаться? Неужели нельзя это раскидать разумом? Вот у нас же здесь казахскоязычная аудитория и в целом казахстанские, да? Вот. Мгм. Знаешь, Асима, вот когда когда человек, например, получает травму, следы по-разному остаются в зависимости от возраста. И, например, у человека начинает очень хорошо формироваться и начинает работать фантазия где-то с 8-9 лет. И когда, например, у ребенка, когда у ребенка, например, ребенок встречается с какой-то травмой, как правило, ребенок предпочитает уходить в область фантазий. То есть не выдерживать реальность, а уходить Мгм. в сознание, уходить в фантазию, в область когнитивных способностей. И тело всегда остается, часто является оставленным. Но бьют-то нас по телу. Мы же на уровне чувств переживаем. Вот. На И, уровне тела, да? соответственно, на уровне тела, на уровне чувств, на уровне ощущений. И тогда сказать, что вот путем каких-то сознательных решений можно пролечиться, можно вылечить, это не представляется возможным по двум причинам. Во-первых, все же, на мой взгляд, чтобы лечить травму, нам необходимо попасть в тот возраст, например, 5-летний. Откуда у этого 5-летнего ребенка сознательность? Откуда у этого 5-летнего ребенка сознание? Этот 5-летний ребенок запоминает это, возможно, на уровне тела, на уровне остановленных чувств, эмоций, переживаний. Соответственно, с учетом того, что детство является таким вот местом уязвимости, зачастую при работе с травмой мы опираемся не столько на разум, Мгм. а мы опираемся на те возможности, которые были в том возрасте.
Тогда я не могу сказать, что экзистенциальная психотерапия или там травматерапия не опирается на сознание, на разум. Нет. Само по себе вот эти вот именно понимание, смысл или инсайты, они все на уровне сознания. Мгм. Но другой вопрос, чтобы лечить эту рану, нам важно попасть в тот возраст и работать с возможностями того возраста. И зачастую, с учетом того, что травма приобретается во время детства, мы зачастую работаем с переживаниями, с чувствами, с телом, потому что в том возрасте уязвимости человеку не всегда доступна эта сознательность. Понятно, да? Понятно. Мгм. Мгм. Ну вот вы говорите, нам надо идти в детство, в тот возраст. Получается, что терапия это, в общем, про, ну, как бы, грубо говоря, про то, чтобы копаться в прошлом. То есть, ну, прошлое, м, также можно долго, много лет потратить на то, чтобы исправить что-то в прошлом. Правильно ли идти туда, в терапию с намерением что-то исправлять в прошлом вообще? Как вы думаете? Ну, за меня, благо, ответил Ирвин Ялом, который сказал, что человек всегда надеется на лучшее прошлое. А, Я думаю, он имеет в виду, что у нас всегда есть надежда исправить прошлое. Это невозможно. Это невозможно. Прожить все, что мы не прожили, не допрожили или хотели бы прожить в прошлом, это тоже невозможно. На это уходит в этой связи, и вот психоаналитики говорят, что 15 лет это, ну, психотерапия это как минимум 15 лет, а то и 20 лет. Психоаналитики так говорят. Психоаналитики говорят так. Мгм. Ну, не я против, я толка экзистенциального и травматерапии. Человеку не нужно столько, и человеку невозможно полностью восстановить, прожить прошлое. И такой цели психотерапия не должна ставить. Человеку очень важно заниматься с проблемами, которые здесь. Вот, например, Асема ко мне приходит и говорит: вот знаешь, Нуркуль, я не могу общаться с мужским полом. И вот здесь вот так, мгм, Так, что-то, я здесь. Мгм. да. Мгм. То есть а, клиент в психотерапию, клиент к психологу приносит реальную существующую проблему. И тогда нам важно лечить его в контексте актуального запроса. Ну, то есть, получается, вот он пришел с этой проблемой, с проблемой панических атак. Мгм. И нам важно понять, какой посыл несет эти панические атаки. Возможно, мы тогда, например, возвратимся в прошлое или не возвратимся, но зачастую туда возвращаемся. Вот возвращаться в прошлое – это всего лишь путь к выздоровлению, но ни в коем случае не путь очищения и не путь, ну, не самоцель. Вот человек приходит с проблемой, и мы должны в этом разобраться, это лечить. И на этом пути мы идем туда или не идем, Мгм. это всего лишь на пути к Поняла. выздоровлению. Мгм. Я как-то вот слышала, по-моему, в прямом эфире с Айнурханом вы говорили, что не у всех людей есть вообще травма. То есть мне до Мгм. этого казалось, что у всех людей есть травмы, но вы сказали, что не у всех.
И вот как вообще человеку понять, что у него есть травма, и что ему она мешает, и что ему бы желательно обратиться вообще за помощью? Психическая травма является в силу разных обстоятельств. Ну, хотя бы потому, что у нас в Казахстане нету таких вот факультетов психологии, да, кроме, по-моему, только в Туране есть. Вот. Психология развивается как нужно, может быть, и как вообще может, вот. Но сам факт, что у нас нету факультета Вы имеете в виду психологии, не вот чистой, педагогическое, да? не педагогической, вот в смысле, вот в чистом виде, Мгм. практической, вот. И здесь само понятие психической травмы очень модное. Каждому кажется, что есть у каждого психическая травма. Как будто бы каждый занимается психической травмой. Или у каждого имеется эта психическая травма. Это не всегда так. Я в своей жизни видела одного человека, который приходил ко мне с экзистенциальным кризисом. Но травму – это травма. То есть это такое вот нарушение. Я в ней, например, не видела. То есть сказать, что у всех есть травма, это неправильно хотя бы потому, что надо разобраться сначала в понятии. Психической травмой является именно то, что не может быть прожито, пережито, переварено человеком, плюс одновременное ощущение человеком своей уязвимости и беспомощности. То есть он ничего с этим поделать не может, да? Не может. Каждый раз Да. сталкивается с Вот, этим, да, и не может да, ничего то есть сделать. получается, вот психическая травма является что-то больше, чем человек. Мгм. Например, автомобильная авария – это психическая травма. Сильная. Изнасилование в детском возрасте – сильнейшая травма. Но то, что в 15 лет мама мне не дала конфету, это не травма. Это всего лишь сложности развития. Вот. И здесь нам очень важно, если, например, исходить из симптомов, то тогда вот одним из таких симптомов является сверхбдительность. Вот, алаңдап, жалтақтап. Мгм. Ну вот Какое-то какое-то вот недоверие, да? недоверие, Мгм. сверхбдительность. То есть человек очень бдительный. Что вот сейчас придет какая-то опасность. Ну вот. Мгм. Постоянное ощущение вот именно вот беспомощности. В целом очень много, но вот такими симптомами, такими называют ядро психической травмы, является беспомощность, является вот человек не находится, у него всегда есть ощущение, что где-то он в облаках витает или летает. Или смотрит на жизнь как на кино, да? И, ну, как Да, на будто мимо кино. жизнь проходит. Да, Мимо. да, вот Мгм. это. Мгм. Потом получается постоянное возбуждение, состояние вот этой готовности к борьбе. То есть он Мгм. все время возбужден. Вот ему что-то скажешь, и он вот сейчас на тебя Накинется. нападет. Мгм. Да, или же он все время вот в защите. Вот. Есть такие являющиеся ядром психической травмы, есть еще и ранние, и другие, но в целом вот такие состояния, они могут быть, они могут указывать на наличие психической травмы. Хорошо, а вот возможно ли полностью исцелиться от травмы вообще? Да,
Можно. Мгм. Долго, но только, можно. но, конечно, с помощью терапевта, да, здесь один Исключительно человек. психотерапевта. Мгм. А И что здесь вот, даже не столько, вот, например, а здесь очень важно также иметь в виду, чтобы терапевт мог работать с психической травмой. вот, тут такой важный момент. Вот, допустим, человек решает, что он идет на терапию, что он хочет лечиться от травм. И как вот ему определить, что это мой терапевт, что это мой психолог? Ну, во-первых, наверное, вот мы сначала с моими клиентами договариваемся на 10 встреч, 10 встреч. 10 встреч. И на пятой встрече мы практически половину встреч посвящаем на то, что с ним происходит. И, на мой взгляд, если человек занимается своим делом не ради себя, ну, как правило, вот говорят, да, вот, например, чтобы быть хорошим психотерапевтом, должны быть разрешены 3 личные проблемы самого психотерапевта. Первый вопрос – это вопрос денежный, то есть психотерапевт должен Не быть должен иметь, свободным, да, не то есть испытывать он не нужду. нужду, в смысле он не должен хвататься за клиента, Мгм. из-за денег он не должен работать. Второй вопрос, он должен быть свободным от любви, то есть мне не надо удовлетворять вот эту вот свою потребность в любви за счет признания клиентов, и он должен быть свободным от вопроса секса. Это не означает, он должен быть замужем или женатым. Он не должен быть зависимым от этого, чтобы вот не было, то есть контакт был исключительно человеческим. Вот. И когда ну, вот, психотерапевт от этого свободен, во-первых, я считаю, что это, во-первых, чувствуется, во-вторых, вот как я делаю, свой или не свой, как мои клиенты определяют. Сейчас я очень мало даю разовых консультаций. Примерно на пятой встрече клиент дает тебе отчет, что он приобретает, или я не помогаю ему. Вот. А если речь идет о группе, ну, примерно через 4 месяца групповой психотерапии клиенты должны саморефлексироваться. Что дает эта группа? Если дает, продолжать новые запросы, дальше идти. Я так делаю. А как другие, вот своим, не своим, ну, вы должны чувствовать, что после каждой встречи не какое-то облегчение, а что вот в моем случае все глубже и глубже. Все плохо и плохо им. Очень знакомая история. Ну, в Да. смысле, ну, как-то много Мгм. такого высвобождения. Ну, получается, вы говорите, что терапия, она не про то, чтобы быть мягкой, про то, чтобы быть Нет, такой вот воздушной, нет, теплой и очень заботливой, да? да. То есть, Она должна быть про конфронтацию. и поэтому И, бывает, да, что терапия, ну вот бывает, что ты на терапевта прям злишься, прям вот, не знаю, бывает такое, что у клиента возникает, ну, может, перенос какой-то, что он ну злится, даже иногда и да, ненавидит как-то такое. ну Да, да. бывает. Ну, кто А, любит асема, когда ты давишь на больное место? Никому не нравится. Другой вопрос, это, ну, вот почему терапевт должен быть свободен от вопроса денежного, потому что мне должно быть все равно. Я работаю с душой этого человека, вот. Тогда получается, я не должна тебе угождать. мгм, Вот. Я не для этого, и ты не для этого пришел сюда. Если я буду очень сильно сюсюкаться с тобой, например, тебе, в принципе, не помогало то, как ты живешь, мгм, тогда, значит, что-то надо менять. И я должна быть человеком конфронтирующим, то есть воюющим
с тем качеством, что является не твоим. Вот. Ну, то есть вступать, да, вот в эту конфронтацию, чтобы выявить, что является твоим, что является не твоим. Но другой вопрос, что это выдерживают не все, да, многие Не все, уходят, да. не все уходят. У Мгм. меня есть клиент, который 3 или 4 раза уходила из терапии. Да. Получается, что терапия, она не про мягкость, не про сюсюканье, и не про готовые ответы, и не про готовые советы. Нет. А, Психолог не должен советовать. Вот в тот момент, мгм. сегодня у меня был клиент, и знаешь, она очень хорошую вещь сказала. Вот вторая встреча, клиент не хотела вообще работать. Ну, то есть у нас была договоренность, у нас есть договоренность, 1 раз в неделю встречаемся. Вторая встреча, клиент отказывается работать. Она все время мне говорит, я не знаю, подскажи как. Как? Я не Мгм. знаю. Потом я спрашиваю, что с тобой происходит такое, что ты столько работала, а вторую встречу ты не хочешь работать. А если на этом месте я буду помогать, я, во-первых, на ней ставлю жирный крест, либо восклицательный знак в ее несостоятельности. Понимаешь, когда я буду помогать, я буду вот ее вытаскивать. Клиент сам должен вытаскивать себя, нарастить, ну вот как-то вот обнаружить в себе ресурсы, чтобы продолжать дальше жить. Если я буду советовать, он будет зависимым от меня. А если, Да. например, он Мгм. себя вырастет, нарастит, там, сделает Мгм. могущим, что-то может, то тогда он как раз-таки, вот я не знаю, вот каждый раз, вот может быть у меня есть неуверенность, но каждый раз я спрашиваю и здесь, и где возможно. На мой взгляд, правильная психотерапия – это когда клиент приходит к себе и уходит с собой, но ни в коем случае не ко мне и не То от есть, меня. то есть вы здесь сопровождаете клиента, получается просто. Я какая-то, вот знаешь, являюсь тенью и конфронтирующей, когда вот, вот, ну, наверное, тенью больше. Мгм. Какое-то такое сопровождение, которое не должно быть явленным, которое не должно быть резким. Мгм. Получается, что в таком случае человек не будет зависим от терапии, да? Да, не А, будет. а Потому что он когда... себя много приобретает в этом вопросе. И когда человек себя много приобретает, ну, поверь, ну, вот у меня, я считаю правильным то, что со мной делали. Вот. А, Сейчас у меня есть терапевт. Ни разу я не чувствовала, что он мне что-то дает. Я всегда чувствую, что он может делиться, но он просто рядом есть. Все. Я считаю, это мне помогает, и я считаю, что так я должна тоже так делать. И таким направлением в целом и является и экзистенциальная психотерапия. Мгм. Человек, ну вот человек приобретает свои травмы в отношениях человеческих, и, и рядом с человеком просто исцеляется. Вот как-то так. Человеку нужен человек, да? Человеку нужен человек. Я Да, являюсь кем-то с кем-то. с кем-то. Мгм. Я, Именно с знаете, кем-то. да, я вспомнила, вот, как вы говорили, ваш пост про то, что не рекомендуйте меня своим друзьям, как психолога, терапевта, который работает с симптомами. То Мгм. есть говорили, что люди приходят к вам с симптомами, там, панические атаки, тревожность, там, лишний вес, и вы говорите, что вы не работаете с симптомами. А тогда вот с кем или с чем вы работаете, если вы не работаете с симптомами? Ну, вообще я, конечно, работаю с симптомами, но ам, я имела в виду здесь, что человек, если, например,
Ну, то есть я не хочу обманывать моего клиента. Если человек, например, ко мне идет, а, как ему похудеть, то я в этом не помогу. Я не буду помогать в этом. Если человек приходит, как ему справляться при панических атаках, я в этом тоже не помогу. И я не смогу. Вот все же считаю, что когда мы смотрим на симптом, Мгм. мы не видим человека. И когда мы видим самого человека, вот этот симптом– это какой-то защитный механизм. Я когда каждый раз вот все, что делаю, вот знаешь, у казахов есть великолепные слова. Кусь, глаза. Мгм. И, и это не только здесь. Вот знаешь, көңіл көзі, көкейдің көзі, көкіректің көзі, там, жүректің көзі, бірдеменің көзі, Мгм. көз. То есть сам человек является видящим. Человек видит. И вот когда ко мне клиент приходит, и я просто смотрю на него, я вижу каждый раз человека, и каждый раз, видя этого человека, вот 5 раз, 10 раз я вижу человека, ему ничего не остается, кроме как снять эту защиту. Каковыми являются эти симптомы. Мгм. Тогда я не хочу обманывать моего клиента. Я говорю, приди ко мне как человек, который что-то сам может сделать с этими защитами. Зачем ему полнота? Зачем ему панические атаки? Вот. Есть очень хорошее произведение «Братаның балалары» деген қазақ тілінде. И вот очень невероятные там слова. Все, что есть в этом мире, это все было создано для человека. То есть человек вот самое и уязвимое одновременно и самое могущее. И, соответственно, если человек что-то может, даже до Луны, то он и может с этим симптомом что-то сделать. Я об этом хотела сказать. С симптомом я работаю. Но На первом месте я человек. каждый раз буду делать больно своему клиенту, видя в него человека. Мгм. Слушай, Да. у тебя 20 вопросов, а у нас 8 минут. Что будем делать? Что будем делать? Можем выйти снова в эфир, либо можем Ну, я сократить. предлагаю все же свои вопросы как-то вот объединить, Мгм. вот, и попробовать. Давайте, хорошо. Может, какой-то такой вот быстрый будет ответ. Мгм. А, Так, вот человек, допустим, живет обычной своей жизнью, он вот что-то происходит, он говорит, ну все еще впереди, ну все будет хорошо, то есть все будет даже несмотря там на какие-то трудности. Мгм. И как-то вот у меня складывается такое впечатление, что какая-то иллюзия того, что жизнь бесконечна получается. Мгм. Ну вот, я буду говорить от себя, да, допустим, у меня есть неизлечимое заболевание генетическое, да, там, естественно, допустим, организм, он слабеет, и, возможно, какие-то, ну, короче, никто не знает, когда он покинет этот мир, но вот, допустим, даже учитывая тот факт, что у меня есть какие-то факторы, да, которые ускоряют, возможно, как-то этот процесс, я все равно ловлю себя на мысли, что как будто время мое еще там, где-то впереди. Мгм. Вот от чего возникает такая иллюзия? Вот как с ней вообще справляться? Представь, что тебе 5 лет. Мгм. Тебя каждый день лупит
мама, или по каким-то причинам тебе плохо. Представила? Мгм. Что тогда ребенок говорит себе? Я вырасту. Когда я вырасту. Возможно, так и привыкает. Мгм. В любом случае, ребенок научается в этом настоящем не видеть смысла. Мы на прошлое не можем опираться. Тогда мы ждем иллюзий от будущего, не понимая, что будущее тоже состоит из мгновений, И сейчас, да. тоже и Да. сейчас состоит. Мгм. Тут я вспомнила момент про, вот говорите про маму, да, про сепарацию. Вот было недавно такое вирусное, можно сказать, видео, где показывалось очень четко так про сепарацию от мамы, что вот эта связь, она может тянуться всю жизнь. И что вы думаете по этому поводу? Может ли сам Я человек сепарироваться вообще? И нужно ли? Да, это природная данность и вообще в целом экзистенциальная данность каждого человека сепарироваться от своих родителей. Это происходит очень болезненно. Для этого вот дан возраст пубертатный. Вот, но когда по каким-то причинам ни ребенок, ни родитель не готов, в данном случае очень много фактов, когда не сепарируются. И такая сепарация возможна только с помощью психотерапевта, к сожалению. Если ребенок не отсепарировался в то время, когда надо было, когда Мгм. ему дано это время, то он 35 лет вряд ли это сделает. В смысле, без помощи. Да, если мы уже заговорили про родителей, то вот такой важный, мне кажется, момент. Почему мы так часто затрагиваем тему родителей именно в терапии? Ну, это было в прошлом, как бы, да? Что было, то Мгм. было. Почему мы не можем оставить эту тему и вот как-то работать над другими темами? Особенно если родители, допустим, ну, покинули этот мир, или нам там уже за 50, там, за 30. Зачем? Так, Асема, я сейчас Мгм. завершу эфир, потому что у нас осталась минута, и вот на Мгм. следующем эфире я отвечу. Ты меня Хорошо, вынудила. ладно. Так.